Всем доброе утро. Ой, мне сегодня предстоит редактировать много влогов. А еще от кашля у меня болит вот тут вот живот. Прям вот тут вот колет его. Именно не весь живот, а именно вот тут вот, где я жму, вот. Вот тут, где-то, вот тут, вот тут. Вот тут прям болит. И колет. Колет вообще, когда кашлю, колет. Так побаливает. И я вот, например, стою. Ай, больно очень. И все, у меня такой пупочек. Такая у меня татушечка. Типа миньона. Значит, у меня есть такая татушка. Много у меня татуировок. Вообще-то. Парень, голубыми глазами. Я тебя обожаю, я тебя обожаю. О май гад. Сейчас воскресенье, понедельник, вторник, среда, четверг. 5 дней уже хожу с маникюром. Никак не проходит. Лежим тут с Джессикой, и сейчас буду будить. Так, еще мне надо как-то встать, так, чтобы было не больно. Так, я с ребенком одеваю на улицу. Я одену такие колготки. У нас 5 градусов на улице. А, нет, 6. Вон. 6. Вон. Ко мне, кстати, сейчас придет клиент. Клиент придет через запись через 8 минут. Чтобы вы понимали, кровать не собрана, ничего не подготовлено клиенту. Найс просто. Ладно, сейчас ребенка одену. Так, вот такой бодик оденем. Да. Это, кстати, наши новые топули. Они такие классные, просто такие вообще лайтовые, кайфовые. Из Таиланда, кстати. Такие классные. Вообще, вот их, наверное, скорее всего, и оденем. Хотя не знаю. Ну да, наверное, их оденем. Классные вообще. Сапоги по сапожке. У нас был перекус, мы перекусили. Так, надо память просто переодеть еще. Так. И одень наш теплый костюм. Где он? Вон костюм. Ну и шапка и все такое. Обычно у меня, кстати, у нас в саду. У нас время 12. Я просто ничего не успеваю. Ну, от слова совсем. Чтобы вы понимали, прям вообще ничего не успеваю. Вообще. Как вы все успеваете? Я встала в 8, ну ладно, 9 встала, я ничего не успеваю. У меня никак не заканчивается кашель. Как вы, наверное, тоже знаете, то, что кашель это вообще очень долгая история. У нас не было ингалятора, вот мы купили. Вчера его помыли. Ну, вот само вот это вот, ну, я не знаю, как это называется, маска вот эта вот. И трубки вот эти вот помыли, видите, они даже что-то с водой. Сегодня будем испробовать. Смотрите, как классно лежит. Вот я сейчас, короче, тут делала дизайны. Ой, у меня, кстати, уже какой второй день? Какой сегодня? Короче, это какой-то там 3-й или 2-й день в саду уже. Даже домой не приходит. Я хочу ее переодеть, потому что она, ну, чтобы типа она в саду. Кровать это не застелена. Этот ребенок уже, я его начала ее одевать на улицу. Она должна уже типа спать на улице, но ничего. Кровать эту убрала, но не застелила. Это у меня не убрана кровать. Ребенок не причесан. Кошка наверху. Короче, очень много дел. Посуда не мыта, стол не убран. Ой. Ну что, начинаем убираться. Нужно будет сделать все дела и потом редактировать влог. Но сначала надо все переделать. Ну что, время у нас 12, ну 11:59, 12 часов. Запомнили весь беспорядок, поэтому сейчас будет такой переход, где уже будет весь порядок. Сначала все запоминаем, чтобы вы просто посмотрели. Поглядели. Да. Дан. И кошки нету. Ну, кошка наверху. А теперь такой вот переход.
Ну что, ребятки, время 12:41, 12:41, да. Почти 40 минут я убиралась. Так, ой. Тут я все застелила, все положила, все хорошо. Так, сейчас. Вот, все нормально. Тут только пульт лежит. Я люблю, когда, короче, только можно посидеть, только на игрушка, пульт, да, вот так вот все. Они когда тут навалены, все. Все тут убрано, дети тут поиграли. Вот, и, правда, Джесси непричесанная. Ну что ж поделать. Сейчас причешу. Так, все, кровать тоже убрана. Дальше, Стелла, она уже давно на улице, еще 40 минут эти была, она уже была на улице, я ее сразу же одела. Только я вот тут кровать тут не заправила, сейчас заправлю. Так, я переодела, переплела, чтобы типа она в садик только сегодня пошла снова причешка. Тут я тоже все убрала и немножко сделала такой Ну, это так тут стоит, вода, я ее пью просто. Тут вот этот ингалятор. Я сделала немного перестановку. Когда это уберется, вот это уберется. И вот этот термос, потому что я дома, мама мне делает термос, чай. Вот. Вот это все уберется, потом будет больше места. Тут таблетки, потому что я пока что болею. Все, я тут поставила, поэтому тут много места. Убрала там коробки, лежали, неудобно было ногам. Все тут убрала. Пушу я привела. Вон она сидит на окне. Да, окошке. Покормила Пушу. Дала Джесси косточку, правда, витаминку Джесси не... Ой, Пуша не дала, сейчас дам. А так я ведь все сделала, кроме того, что... Короче, я не помыла еще посуду. Я все убрала, все протерла, но не помыла посуду. Поэтому сейчас там освободится раковина. Ну, там у нас просто соседка заняла. Вот. Там освободится раковина, и там я пойду на кухню и, короче, буду помою посуду. Пока что тоже навал такой. Ну, ладно. Покажу, какими мы кормим витаминами Пушу. Ну, вообще, это для собаки и кошки. То есть, можно и собаку, и кошку кормить, но мы кормим только Пушу. Это витамины для того, чтобы... У нас у Пуши очень у нее линяет шерсть. Ну, чтобы вы понимали, она везде. Ну, и во рту она может быть. Ну, вот везде. Ну, так ее прогладишь. Как бы нету, да? Вот она так нет. Но она просто повсюду, если так присмотреться. Я не знаю, вы увидите, но вон, видите? Всему полу, везде, короче, она. И мы вот такие вот витамины ей даем. За 365 рублей. Это не реклама, я не рекламирую. Нет. Вот такие. Если просто вам интересно, давайте. Их тут... Сейчас я открою. Сейчас. Их тут целая упаковка. Их тут много сейчас. Вот, смотрите, сколько их. Явно я не знаю, сколько мы дали там. Ну, они прям вот еще много очень. Пока что не видно результата. Но я думаю, что он будет, ну, немного видно, конечно, да. Просто думаю, сейчас надо подавать, если всю эту скормить ей, тогда будет результат. Одна витаминка в день. Вот такая вот. Вот, я не знаю, скриншотите, я не знаю, если вам интересно. Потому что не только мы пользуемся, еще у моего брата тоже у них есть код. Вот мы у них увидели, они дают. Потом я посмотрела на ютубе видео, тоже все, вот не только мы пользуемся, вот. Кому интересно. Вот это для животных, для собак и кошки. Можно просто для кошки купить или просто для собаки. Вот. Джесси! Вот. Вот скриншотите, я не знаю, смотрите, показывайте. Мы будем давать. Это такие, они маленькие. Играют. Уши под кроватью. Джесси, вылезай из-под кровати. Ну, а Джесси, кстати, мы даем для чистки зубов. Это... я ей подарила на день рождения вот такие вот косточки. Их тут 7 штук. Их надо вот как бы неделю подавать для чистки зубов. Ну, я думаю, что можно покупать такое, ну, раз в месяц или раз в 1,5 месяца. Мы, наверное, будем раз в 1,5 месяца покупать. Где-то, наверное, потом купим в середине ноября. У нас остается... Сколько у нас тут косточек осталось? 2 косточки остались. То есть мы прокормили 5 дней. Сегодня был 5-й.
Да? Да. Вот такие. Они, чтобы вы понимали, сейчас я достану, косточку покажу вам. Я бы не сказала, то, что они маленькие, да? Ну, как бы вот. Они не маленькие. Они довольно такие, нормальные тут. Вон, тут написано. Это, кстати, не реклама. Вот стоили 145 рублей. Это не реклама. Я не рекламирую. Они, чтобы вы понимали, как будто пластиковые. Просто пластмасса, вот, чтобы вы понимали. Блин, как пластмасса. А пахнет, кстати, ничего, так каким-то сквишем. Как будто вот сквиши так пахнут. И вот косточка тоже так пахнет. И вот такие вот. Я им уже дала Джесси сегодня. Она уже съела. Я думала, она будет есть полдня, когда я первый раз дала. На самом деле нет. Первый день она не поняла сначала, что это такое. Она ела, да, довольно долго, наверное, минут 10. Да, потому что не понимала. А сейчас, что понимаю, она за 5 минут это все съела. Да. Видите, как играют. Пуша все время залазит вот сюда вот. И пользуется тем, что Джесси не может достать ее оттуда. Ой, бумажка. Дети мои любимые. Мои красивые дети, красивые. Тебе надо хвост завязать, ребенок. Если честно, то ТикТок очень много времени отнимает просто. Я все это время... Инстаграм тоже, просто, ну, все равно я как-то в ТикТок больше заходила. Листаешь, он просто так... Вот я вот сейчас 40 минут вообще телефон не трогала, потому что я убиралась. Так быстро время проходит. У меня теперь столько... Во-первых, надо помыть посуду. У меня столько стирки. Ну, там, я Мину и Стеллину. Мне надо еще приготовить обед Стелле. Я сегодня на 2 дня. Вот это будет сегодня. Завтра день, послезавтра 2. То есть вот, как бы 3 раза она будет есть, но на 2 дня. Получается, я всегда так готовлю. Ой, я не могу. Сейчас я полежу чуть-чуть. Хотя нет, лежать нельзя, потому что если я сейчас тут чуть-чуть полежу, то я тогда... Тогда это будет не чуть-чуть. Все-таки я решила отдохнуть. Время уже 13:30. И вот, пошла я готовить суп. Да. Ну как, суп, который нельзя есть. Сначала перезачешусь. У меня, короче, отрастает челка. Прям вот, ну, капец, как отрастает просто, да? Пипец просто отрастает она. Вот. Использую хвост. Мне вообще ненавижу просто эту челку. Мне она так не нравится. Я такая, не знаю кто. И она как бы вылезает. Камон. Ее даже не наплести путем. Какая-то как будто мужичок, блин. Мужичок за 50. О, кстати, вы знаете вопрос-ответы? Ну что-то мне Инстаграм так много вопросов задает. Я думаю, снять или не снять. Так, если что, это не реклама. Потому что, по телевизору это реклама, а у меня вот не реклама. Ну, я не знаю, вот. Ну вот, сами видите, я не знаю, как ругать. Кстати, будет гречневый супчик. Гречневый, не знаю, знаете вы или нет. Будем готовить с вами. Вообще, я сама не знаю, как готовить. Ну ладно, пофиг. А у нас такая там... Ой, сейчас такая красота, смотрите, вообще. Береза. Какая красота. Сейчас бы еще тюльпаны распилить. Как будто реально весна. Так. Кстати, у нас еще есть вот такие вот печеньки. Это обычное печенье. Ну вот, мы их покупаем. Я хочу кое сегодня такой десертик приготовить. Вот только жалко. Жалко то, что нет сгущенки, и поэтому я буду готовить со сметаной. Это не реклама. Сметана, правда, мало осталось, но... Так, ладно, будем делать гречневый супчик. Не, я решила обычный с макаронами приготовить суп. Не гречневый. Даже гречки что-то я не нашла. Не знаю, обычно с макаронками приготовлю вот этими рожками.
Вот. Ну, в принципе, ничего необычного. Я добавила просто вот такой вот суп. Добавила просто сметанки. На самом деле не сметана, это майонез, ребят. Дальше вот такой вот бутерброд таким вот паштетиком. Это не для кошки паштет. Я решила не тратить хлеб. Я взяла печеньку и колбаски. Паштет. Я сейчас покажу. Это такая колбаса, но я размазала как паштет. Я фу вообще. Ливерная какая-то с печенью. С печенью. С печенью, господи. Вот. Но не, ребят, невкусная. Ну, может, кому-то нравится, но точно не мне. Папа мой ест. Моей маме не нравится. Не знаю. Так. У меня есть 20 минут, пока Стелла не проснется. Я сейчас тоже покушаю, потому что либо потом я просто не успею с ней. Все, пойду покушаю. Мне надо еще помыть посуду. Ой, какие милашки. Милашки. Девочки мои милашки. Да? Да. Все, принесла я с улицы. Вот смотрите, вот этой вот пустышке уже я не знаю сколько лет. Ну, я не знаю, это еще вот чья-то, не знаю, чья это была, моя, брата моего, не знаю. Сейчас моих кукол. И просто она светится в темноте. Офигеть. Сейчас будем кидать. Ей даже нравится. Не плыви, подожди, готова? Я буду с маленькой высоты, не бойтесь. Опа! Кайф, да, кайф просто. Нет, Джесси, фука, Джесси. А то она выходит, надо закрывать. Нет, Джесси, так нельзя выходить. Мы вышли на прогулку, там Стелла. Я тоже вышла. Так, я только буду убираться. А чё? А как? Ой, блин, мне носок слетел. Джесси, фу, пойдем, Джесси. Побежали! Побежали! Джесси. Короче, смотрите, у нас какое тут вообще в поле. Я, короче, вот так вот кинула эту щетку, Джесси испугалась и ушла. Иди сюда, куда ты побежала? Короче, там. Куда ты побежала? Вот она. Короче, вот такая девочка вкусная. Что тут еще? Грабли взять? Я боюсь, что, блин, открывается. Не, мне такие грабли не нужны. Блин, Джесси! Я боюсь, что она... может, просто... Что она сейчас уйдет. Блин. Что-то блин, там это Блин, ладно, пошлите так. Блин, убегает такая же Пео. Убегает. Осень. Что-то там и листья сбросил. И погода. А я не вижу. Возьму грабли. Вот она. Прямо передо мной стоит. Я ее не вижу. Все, пойдем убирать. Вот так. У нас 5 часов. Ну, без 5. 5. Укладываю спать. Мы погуляли. Кстати, были уже на улице. Да, я же там снимала точно. Все. Пополничали уже, вот спать укладываем. И ее туда вот убрать будет. Ну, а я сейчас пока что буду редактировать влог. Потому что последний влог был за 2-5 сентября. Супер, да? Потом буду сейчас редактировать. Сейчас пойду за Мией в сад. Блин, ненавижу эту челку. Все, мы уже пришли. Сейчас я буду переодевать. Наш рюкзачок буду переодевать сейчас. Через полчаса будем кушать. Все, мы уже пришли. Сейчас я буду переодевать. Наш рюкзачок буду переодевать сейчас. Через полчаса будем кушать. Вот. Переодеваем памперс. Малиновый закат. Стигает последнее. Папа ушел в магазин. Ну, он ушел потом дальше. Блин, так все читаю. Я час назад. Примерно так. Ну, еще бабушки нашел. Наверное, скоро уже придет. Мама уже должна прийти. С электричками. Да. Значит, похватку. Я делаю просто ей. Будем кушать. Я хотела сегодня приготовить с печеньками, с цветами, но я не приготовила. Что я не знаю, что можно завтра приготовить.
Хотя, может, не знаю, я хочу, мне надо гужон купить. Дай приду. Сейчас. Сидит вон, смотрит телевизор. Скоро будем кушать. Если честно, то сама не знаю, из чего, конечно, готовить. Но у меня есть повидло, джем, печенье. Такие печенья. Этих я там 1-2 штучки возьму. Я хотела сметану, но сметану уже мы выкинули. Плохая. С этими это я не буду. Хотела с этим приготовить, но не буду. Детям оставлю. Можно, конечно, с этим, но я хочу просто съесть их. Ну, короче, мало чего есть. Поэтому будем с джемом готовить. Я что, виновата, что я хочу что-то вкусное? Это что у нас? Я спрошу маму, это что такое? Если варенье такое какое-то, то это будет норм. Сейчас вам покажу, что буду готовить. Сама, хотя еще не знаю. Так, это клюква, поэтому нам тоже подойдет. Так вот, нам понадобится печенье. Так, пейте, девочки. Так, попили уже сейчас. Так, сначала нам надо раскатать, измельчить печенье. Можно, конечно, было в блендере, но у меня блендера нет. Это будем старинными методами. Кладем печенье в пакет. Положил там 7 штучек. Завязываем. Это, конечно, мало, но ладно. Завязываем. Если что, потом добавим. Завязываем. И теперь, почти самое сложное, это скалкой. Это все раскатать, измельчить. Я не знаю, ну что хотите, короче, делайте так, чтобы потом была мелкая крошка. Смотрите, мелкая крошка должна быть вот так выглядеть. Если у вас вот такие вот еще есть, вот, да, то измельчайте дальше. Сейчас я измельчу и к вам вернусь. Пакет, поэтому тут вот так. Так, берем тарелочку любую, сейчас, и это будем еще высыпать. Вот так получилось. Нормально, конечно, но я думаю, что лучше... так вкусно. Вот это все печенье, если что, у меня чистые руки. Так классно, класс вообще. Только я решила, что надо лучше положить глубокую миску. Будет лучше. Так, вот, я пересыпала. Знаете, прям берешь, что печеньку рад. Прям вкус медовика, что ли, ну или хоть кого-то, чего-то, короче. Так, для эксперимента я возьму чуть-чуть. Вот, и возьму вот это вот с клюквой. Так, ложечку, пусть не помогает. Взяли ложечку. Типа я буду делать из печенья еще одно печенье. Я не знаю, короче, что это будет. Ну ладно, давайте попробуем. Теперь сюда вот рядышком кладем хоть либо варенье, либо сгущенку, любое можно брать. Ну, лучше сгущенку, конечно, у меня варенье. Конечно, думаю, лучше бы, наверное, здесь был этот джем, я не знаю. Конечно, не факт, что оно сейчас что-нибудь крепится. Но давайте попробуем. Сейчас что еще добавлю? Я думаю, что надо много... Да, надо много прям, чтобы было печенье. Нам надо, типа, слепить. Я не знаю. Ну ладно, сейчас если что-то... Сейчас еще добавлю печенье. Если что-то получится, то с вами встретимся. Получилось вот так. Я назову, кстати, это клюквенное печенье. Смотрите, как классно. Можно с любым, как бы. Вот, так надо мне сделать вот со всем вот этим. Я, может, сделаю только, наверное, с половиной. Скорее всего, даже не знаю. Хотя нет, у меня будут большие печеньки. А потом это надо будет убрать на несколько часов в морозилку. Ну, не знаю, на 6 часов, наверное. В моем случае, я не знаю, на часов 16. Короче, я на ночь беру. Утром достану. Вот она очень красиво получается. Сейчас как сделаю 3 хотя печеньки, то вам покажу, как будет выглядеть. Не знаю, что лучше делать, много маленьких вот таких вот или несколько больших. Ну, где-то, наверное, побольше вот такой буду, но не буду большие делать. Это средние. Просто запах более нормальный. Вот так. Ну, только ты слегка ротик.
Ем курочку просто. Сделала я. Вот такие вот красавчики, вот эти более жидкие получились, эти нормальные такие. Вот, это такая мини-печенька. 6 штучек получилось. Смотрите, сколько еще осталось. Вот, сейчас из них сделаю кое-что, что можно съесть прямо сейчас. Вот, поэтому это поставим в холодильник на ночь. В холодильник лучше, не в морозилку, а лучше в холодильник. Тут у нас столько много. Как-то вкусно. Вы не представляете. Оп. И в ротик. Сделала я вот такую еще вкусняшку. Просто тут, смотрите, тут просто слоями печенье, печенье, клюква. Потом ставим в холодильник на 20 минут, и потом мы с вами уже протестим. Прошло 14 минут, я не могу ждать. Достаем нашу вкусняху, как будто морожка. Блин, если это реально очень вкусно получится, то, ребята, это просто такой лайфхак вам. Вот прям реально это будет мой лайфхак, потому что это я придумала. Это очень сладко. Да, лучше с чаем. Но неплохо. Но это лучше с чаем или с водичкой. Я сейчас налью водички себе. И мукбанг запишу в инсту. Ой, в инсту. ТикТок. Да, очень вкусно, ребят. В принципе, к чаю. Если вы не просто хотите что-то, да, а вот к чаю именно. То подойдет это просто идеально. Потому что это реально очень вкусно. Сейчас. Давайте подумайте. Вот то, что я приготовила. Берем чуть-чуть. Печеньки будем завтра с вами пробовать. Вкусно. Ребенок счастлив. О, смотрите, какой у меня причесон тут. Я сняла резинку, просто такой причесон. О, кайф, когда вот целый день волосы, хвостики, а потом вечером расплетаешь. И так вот голова. Все спокойно.